Проект «Лица Победы» – это единый архив фотографий героев Великой Отечественной войны со встроенными технологиями распознавания лиц. В рамках проекта в Смоленске, в Лопатинском саду и Соловьиной роще установлены мультимедийные стелы. На них размещен QR-код, отсканировав который, вы попадаете на сайт проекта. Здесь можно найти фотографии близких, участвовавших в Великой Отечественной войне. Встроенная технология распознавания лиц выявит их на снимках, загруженных другими пользователями. В рамках проекта пользователи смогут связаться с владельцами фото в социальных сетях, а также самостоятельно загрузить снимки из семейных альбомов. Стелы будут работать с 6 по 9 мая в 10 российских городах.